Доброго времени суток! Вы находитесь на канале Простая медицина. Меня зовут Угрюмов Вячеслав Евгеньевич. И сегодня мы продолжаем разговаривать на тему кашля. Сегодня мы разберем с вами такое заболевание, как фарингит. Что он вызывает, какие возбудители вызывают это заболевание, скажем так, и соответственно что стоит избегать, чтобы не подхватить данное заболевание, и как с этим заболеванием бороться в домашних условиях до обращения к участковому терапевту либо к педиатру. Разберем некоторые с вами нюансы. Так, что такое фарингит? Фарингит – это воспаление глотки. Глотка у нас находится вот в этой области. Когда же вот сюда вот она заходит, это у нас вся вот эта вот область, это у нас является глоткой. Она имеет множество функций: защитную функцию, барьерную функцию, речевую функцию. Речевая функция очень важна, одна из основных функций. Так, что происходит? Это воспаление любых областей. Они могут локализоваться здесь, могут локализоваться здесь, могут локализоваться здесь. В любом месте может происходить воспаление, и соответственно у нас начинается выделение, так скажем, мокроты. Я уже об этом говорил в прошлом видео. Что такое мокрота, как она происходит, почему выделяем, воспаление. В прошлом видео об этом говорил. Соответственно, в любом из этих мест. В зависимости от локализации будет различная симптоматика. Сейчас мы с вами разберем более подробно. Соответственно, слева мы видим здоровое горло, справа мы видим горло при фарингите. Для диагностики фарингита очень простая. Можно достаточно всего лишь посмотреть в горло. Можете сами это сделать перед зеркалом, посветив фонариком, увидеть такую картину. Розовое горло – это, соответственно, здоровое горло. Если горло красное, соответственно, фарингит. И есть симптомы при фарингите. Это першение в горле. Основной из симптомов, скажем так, все его испытывают, если начинается воспаление глотки. Соответственно, першение в горле, сухость в горле, все это будет из-за воспаления, скажем так, раздражать нашу глотку, и, соответственно, будем испытывать такие неприятные ощущения. Боль при глотании, так как у нас глотка участвует в пищеварении, скажем так, это начальная вообще это ротовая полость, так у нас глотка участвует в глотании, соответственно, боль при глотании и воспаление будем тревожить, соответственно, боль будет появляться. Также боль может быть как при глотании, так и отдавать в уши. Об этом разберем чуть подробнее попозже немножко. Так, соответственно, будет вызываться кашель. Кашель у нас возникает как из-за того, что у нас раздражается глотка, а глотка у нас участвует в защитной функции. Соответственно, воспаление, это считается как инородное тело в глотке. Соответственно, оно будет пытаться это инородное тело выплюнуть. Соответственно, будет кашель. Кашель будет сухой, навязчивый, надсадный. С отделением, скажем так, очень вязкой мокроты. Поэтому кашель, фарингит вызывать будет. Так, мы с вами разбираем кашель, соответственно, это заболевание в этой теме актуально. Заложенность в ушах будет присутствовать. Почему заложенность в ушах? Потому что у нас вот здесь вот находится евстахиевая труба, скажем так, еще называют слуховая труба, если простым языком сказать. Эта слуховая труба регулирует давление при глотании в среднем ухе, в барабанной перепонке. Если у нас идет заложенность в ушах, значит фарингит у нас захватывает область евстахиевой трубы, воспаление, этот канал сужается, соответственно давление выравнивается слабо. Из-за этого у нас появляется заложенность в ушах, и также может появляться боль при глотании с иррадиацией, отдавать будет в ухо.
либо влево, либо вправо, в зависимости от того, где находится поражение. Вот. Слабость, недомогание – это общие признаки. При любом воспалении человек может испытывать данные признаки. Слабость, недомогание – это все естественно, поэтому в рекомендации мы разбираем там, почему нужно болеть дома. Один из факторов. Лихорадка до 37,5 градусов, но бывает и выше, в зависимости от величины воспаления, какой возбудитель вызвал это воспаление. И, соответственно, может быть и выше температура. Но выше она поднимается, когда заболевание совсем запустить. И увеличение региональных лимфоузлов. Это подчелюстные узлы и шейные лимфоузлы находятся здесь, вот подчелюстные, шейные лимфоузлы находятся сзади. То есть, соответственно, они могут воспаляться. Но это воспаление обычно происходит, когда очень сильно запустить заболевание. Тогда будет и лихорадка гораздо выше 37,5, слабость, недомогание, будут головные боли появляются. Соответственно, это все может быть. Чтобы этого не произошло, чтобы не усугубить ситуацию, лучше соблюдать рекомендации на начальных стадиях заболевания. Даже не обращаясь к участковому терапевту, мы уже можем самостоятельно начать на дому лечить это заболевание. Вот, чтобы не усугубить ситуацию, чтобы не было осложнений, чтобы у нас заболевание не спустилось ниже до ларингита и ниже до бронхитов, пневмонии и всего остального. Возбудители разные. У фарингита, в 70% случаев это в основном вирусная этиология. Дальше уже присоединяется бактерия, если запустить заболевание. Соответственно, температура будет выше. 30% случаев бактериальная. Также грибки могут вызывать у нас заболевание фарингит. Там в зависимости от налетов. То есть, если это бактерия, налет будет желтоватый. Если это грибы, в основном это кандида, кандидоз так называемый. Но это не связано с гинекологией. Кандида может развиваться и в ротовой полости, поэтому может быть грибковое заболевание и в качестве фарингита. Там будут белые налеты, скажем так. Вот. Болеют. Основным из факторов заболевания является долгие разговоры на холодном воздухе. То есть мы термически, скажем так, воздействуем на область гортани. Термическое раздражение идет, очень громко говорим, насаждаем горло, скажем так, поэтому можем подхватить воспаление. Вот. Ну и соответственно, заразиться вирусом. В общем, что делать, если у вас есть симптомы фарингита? Так. Что нам нужно делать? В первую очередь рекомендации по лечению я всегда буду рекомендовать. Это у нас постельный режим. Постельный режим очень важен, чтобы не переносить заболевания на ногах. И к тому же нужно болеть дома, не заражать других людей, как я уже говорил. Вирусная основа может быть фарингита, не только механическая, когда раздражаем глотку, но и вирусная, и бактериальная, и грибковая основа может быть. Вот, поэтому болеем дома, никого не заражаем, не думаем только о себе, думаем об окружающих людях. Поэтому постельный режим соблюдаем. Не только и иммунитету проще бороться, когда вы отдыхаете, а не когда вы работаете. Щадящая диета. Щадящая диета – это не холодная и не горячая обжигающая пища, чтобы не было термического ожога глотки, потому что глотка участвует в проглатывании пищи, поэтому можем обжечься. Соответственно, воспаленная слизистая гораздо нежнее, чем обычная, поэтому ее очень легко повредить. Поэтому у нас должна быть обязательно теплая пища и обязательно мягкая пища. Почему мягкая? Опять же повторюсь, чтобы не повредить глотку, чтобы не было царапин, трещин на глотке, чтобы туда не попала инфекция и не разнеслась по всему организму. Поэтому пища должна быть мягкой. Воспаленная слизистая более, скажем так, подвержена травматизации, чем обычная. Поэтому пища должна быть мягкая. Никакой острой, никакой газированных напитков, не сильно соленых, щадящая диета. Меньше разговаривать. Глотка участвует у нас в разговорах, поэтому чем меньше мы разговариваем, тем меньше мы раздражаем слизистую глотки. Поэтому не разговариваем,
ну или как можно меньше разговариваем негромко, щадящий режим, то есть постельный режим соблюдаем и меньше говорим. Чем меньше мы говорим, тем меньше у нас раздражается воспаление, тем быстрее оно восстанавливается. Дышать теплым и влажным воздухом. Воспаление в области глотки в основном сухое, поэтому мы испытываем першение в горле. Вот, поэтому дышать нужно теплым и влажным воздухом, обязательно влажным. Купите себе, ну вообще в обиходе должен присутствовать у вас увлажнитель воздуха, соответственно увлажняем воздух, дышим, чувствовать себя будем лучше, потому что воспаление сухое, оно увлажняется, а когда увлажняется, становится легче. Обильное и частое питье, опять же, чем больше мы увлажняем глотку, тем лучше мы себя чувствуем. Увлажнение – это основа, скажем так, лечения фарингита. Чем больше мы увлажняем, тем легче нам становится. Воспаление становится влажным, соответственно, меньше подвержено травматизации и, соответственно, меньше боли возникает. Чаще рассасывать леденцы. Какие леденцы? Любые. Барбариски, мятные конфетки. Рассасываем. Почему именно их? Потому что все вот эти вот, как сказать, громедины, фарингосепты и все остальные стрепсилсы, они содержат, скажем так, медицинские средства. То есть антистетики, это обезболивание идет, там небольшое содержание обезболивающих компонентов, соответственно, может быть передозировка этими препаратами, поэтому в инструкции они принимаются до 5 раз в сутки, не больше, потому что они содержат медицинские средства, вещества, не средства, а вещества, медицинские вещества, поэтому может быть передозировка. А любые барбариски, если вы не аллергик, любые барбариски, леденцы, ради бога, рассасывайте, чем чаще, тем лучше. Это механическое, естественное увлажнение будет. Посредством рассасывания выделяется больше слюны слюнными железами, поэтому это будет непосредственно лучше, когда вы естественным путем увлажняете глотку. Частое полоскание. Полоскание это тоже хорошо. Фурацилином, морской солью, чтобы обеззаразить воспаленные участки, не дать бактериям и вирусам более лучше размножаться. Соответственно, полоскание до еды, после еды, в промежутках между едой. Полоскание это хорошо. Чем чаще, тем лучше. Еще можете использовать, я тут не написал, но скажу, используйте те же самые антисептические средства, типа, которые убивают враждебную микрофлору. Это спреи различные, Tantum Verde, Ингалипт, очень много разных их. Все не перечислишь, какой вам больше подходит. Та же звездочка, например, сейчас в спрее есть. Их принимайте, брызгаете, но в чем суть? Основной получается момент. Сначала вы полоскаете, то есть вы поласкиваете всю враждебную микрофлору из горла, потом только брызгаете. Потом у нас идет использование у нас идет спреев. Спрей различных, то есть различных спреев. Соответственно, почему мы это делаем? Сначала полоскание, потом только спрей. Мы выполаскиваем враждебную микрофлору и плюс ко всему слизь, которая у нас вырабатывается в процессе жизнедеятельности размножения бактерий и микробов, так сказать, мокрота, мы ее смываем. И потом, когда используем спрей, спрей непосредственно уже начинает влиять на слизистую и всасываться в слизистую, то есть идет хороший положительный эффект. Если вы не промоете, а просто побрызгаете, вместе с мокротой просто весь препарат проглотите, и на слизистую он не подействует, и это будет бесполезно. И еще после использования спрея не кушать в течение 30 минут, не пить, не есть. Почему? Чтобы не смыть препарат, который вы брызнули, чтобы его не смыть,
хотя бы минут 10, в слизистых всасывание идет быстро, буквально там 5-10 минут, но на всякий случай лучше хотя бы минут 15. Я советую полчаса не пить, не есть, как минимум, чтобы препарат как следует подействовал и, соответственно, лучше вам помог. Прием препаратов, то есть это противовирусные препараты, антибиотики. Противовирусные повышают иммунную систему, воздействуют на вирусы и, соответственно, мы быстрее выздоравливаем. Плюс ко всему противовирусные у нас делают то, что не дают осложнений. Минимизирует риск осложнений в виде ларингита, бронхита и всех остальных, чтобы инфекция не спустилась вниз, если это вирусная инфекция. Антибиотики обвожу. Антибиотики назначает только специалист, то есть педиатр, терапевт, кто угодно, кроме самолечения. Сами антибиотики себе не назначаете, поэтому они выписываются по рецепту врача. Сейчас много аптек продают именно по рецепту. Антибиотики это не такой препарат, как противовирусный. К нему, к подбору антибиотика стоит подходить очень ответственно, поэтому только участковый, только после консультации специалиста, участкового терапевта, фельдшера, только они имеют право назначать антибиотики. По поводу антибиотиков мы поговорим. Соответственно, будет отдельное видео по поводу антибиотиков, там мы рассмотрим все аспекты, почему его назначают конкретно только терапевты. Так, при лихорадке розовой, как всегда уточняю, жаропонижающая. Помни всегда, бледная лихорадка, как ее отличить, смотрите в моем первом видео розовую от бледной, там я все подробно разобрал. И, соответственно, при бледной лихорадке мы вызываем скорую неотложную помощь. При розовой принимаем жаропонижающие. Средств их очень много, препаратом выбора тоже я разбирал в первом видео, там можете послушать. Вот. Дальше что? Обратиться к участковому терапевту. Либо к терапевту, либо к педиатру, если это ребенок. Соответственно, чтобы назначить адекватное лечение, чтобы не пропустить осложнения, которые могут спровоцировать данное заболевание, для этого вас должен наблюдать участковый терапевт, чтобы не пропустить, или педиатр. Особенно акцентирую внимание на детском возрасте. Вы, как взрослый человек, можете еще как-то контролировать данную ситуацию, чувствовать, когда вам тяжело, когда плохо. Маленькие дети вам об этом не скажут. У них просто болит горло, и они, соответственно, беспокойны. Но риск в том, что у маленьких детей очень часто случается осложнение в виде, когда сужается вот из этих вот темных миндалин, они у нас воспаляются, и, соответственно, просвет гортани начинает сужаться. Вот если с двух сторон мы вот так вот это сделаем, то есть просвет гортани сужается из-за воспаления миндалин. Также может воспаляться задняя стенка глотки, тоже просвет сужается, и ребенку очень трудно дышать. Вы взрослые это чувствуете, ребенок об этом сказать не может. Чтобы не пропустить это осложнение, обязательно обращаемся к участковым специалистам. Не можете прийти, вызывайте участкового на дом. Он придет, посмотрит и будет вас наблюдать. Чего нельзя делать? Дышать горячим паром ни в коем случае нельзя, потому что горячий пар это термический ожог. Многие это делают, многие этим грешат. Воспаление, еще раз повторю, воспаленная слизистая очень нежная, ее очень легко повредить, поэтому дышать горячим паром нельзя. Для этого есть специальные оборудование, называется небулайзер. Можете его купить и с физраствором дышать. Там ничего горячего нету для увлажнения. Плюс ко всему горячий пар сушит. После он сначала увлажняет, а потом воспаленную слизистую начинает сушить. Поэтому ни в коем случае нельзя. Вы делаете еще хуже сами себе. Поэтому небулайзер, физраствор самый обычный и дышим. Но с небулайзером тоже есть оговорка. Не чаще 5 раз в сутки. Потому что он тоже может дать обратный эффект. Тоже начать подсушивать. Поэтому тоже с ним аккуратнее. Полоскать керосином. Очень многие это говорят, особенно когда начинают ввод. Я керосином один раз прополоскал, теперь меня вообще это не беспокоит. Керосин это не средство лечения, это горючий смазочный материал. Он используется как топливо.
Ни в коем случае в организм ему поступать нельзя. Можете вдохнуть пары керосина, обжечь слизистую не только глотки, но и бронхов, и соответственно все это очень печально, можете нечаянно заглотить, это все очень печально сказывается. Его нужно опасаться, если вам это советуют, сразу же не обращаем на этого человека никакого внимания. Это бред сивой кобылы. Керосин – это топливо, не средство лечения. Ни в коем случае нельзя, категорически нельзя. Это ерунда полнейшая. И оставлять без внимания, каждый раз это буду говорить, опять же, акцентирую на этом внимание, потому что, чтобы не пропустить осложнения, обращаемся к участковому терапевту, либо к педиатру. Только он может назначить вам адекватное лечение и не пропустить осложнения, минимальные обследования. Поэтому обязательно обращаемся. Благодарю вас за внимание. В следующей лекции мы рассмотрим ларингит, что это такое, как с ним бороться. Подписывайтесь на канал, оставляйте ваши комментарии, ставьте колокольчики. Скорее всего, буду выпускать видео один раз в неделю по субботам в 10 утра. Надеюсь, что мой канал вам будет актуален, что я вам помогаю, мои советы вам помогут. Надеюсь, что вы будете ими пользоваться. До скорой встречи, до свидания.